17-18 травня у серці Слов'янська працювала імпровізована інформвиставка, скоординована у Слов'янську активістами руху Суть в Станіславом Євтушенком. Розвішений по двох сторонах вулиці Агітки пояснюють ставлення організаторів виставки до ідейних поціновувачів життєдіяльності Степана Бандери. З іншого боку, плакати оповідають про деякі факти з часів Другої світової війни. Наша виставка розкриває людям очі на істину і, і оскільки сьогодні. почти все граждане втянуты в эту политику. И не каждый человек знает, что нужно отвечать тем, которые вот ходят и говорят, что да ладно, какие там бандеровцы, на самом деле русские фашисты и так далее. Вот пусть посмотрит. Он посвящен зарождению фашизма. Потом идет деяние фашизма в период Великой Отечественной войны. Потом идет плакат о борьбе, которую вел наш народ с фашизмом. Вот эти идет в перемешку. Идет отдельный баннер, посвященный сегодняшним героям, псевдогероям. Есть баннер, посвященный Крыму. Почему Крым отделился? Потому что это такая проблема. Тоже спекуляции вызывают очень часто. Показывается, что это фактически отделение Крыма было антибандеровской акцией. Вот. И в этом плане выставка приходит к Евромайдану. Вот, вы можете посмотреть перед нами этот стенд. Показано, что на Майдан идут именно с портретами бандеры. И наконец последняя самая маленькая половина баннера, это показывает наше движение «Суть времени». Самые такие агитки, вважает организатор, наиболее отвечают потребам часу. Стисла информация, передача фактов, анализ заглядачем. Вот эти вот яркие фотографии, такой сжатый, но бьющий такой текст, ничего лишнего. И в то же время никаких, так сказать, переборов, никакой агитации, все сухо, по датам, спокойно и очень наглядно. Я думаю, что это просто информация. Это не есть про... я, я не считаю, что это провокация. Выставка уже побывала у Донецку, Красноармейску, Дмитрове, Слов'янську. и информативными инсталляциями организация Суть Времени не обмежуватиметься. Организация Суть Времени международная организация. Она такая просветительская. У нее основная идея возрождения Советского Союза. Основной лозунг СССР 2.0. Построение коммунизма в синтезе с христианством. Это глобальный международный проект. Уже трудно сказать, в какой стране нету наших ячеек. Они есть в Китае, они есть в Соединенных Штатах. Я не говорю уже о Европе. Они, по-моему, есть даже в Японии.